Это комплексное учение. Мы традиционно проводим сегодня в военном лесхозе, для того, чтобы отработать сегодня взаимопонимание служб, Министерства чрезвычайных ситуаций, лесхоза, военных, полиции. Потому что вы знаете, что в военном лесхозе проходят учения, стрельбы. Поэтому у нас возникает процесс возгорания, и, как правило, это... Больше всего. Поэтому сегодня отработан порядок взаимодействия служб, увидели, видели та техника, которая участвовала, видели э, то, что областная государственная администрация сегодня э, закупила для Министерства чрезвычайных ситуаций, это так называемый э, перевозной водоем, который может сегодня э, сэкономить время на тушение пожаров. Поэтому службы отработали, э, я считаю, что на хорошую оценку, поэтому задача упредить чрезвычайную ситуацию, вызванную лесными пожарами.